Я представляю сегодня три проекта. Первый проект ⁇ это ⁇ Дорогая мы убиваем детей ⁇ Проект о сложных взаимоотношениях между детьми и родителями. Зачастую родители, которые обращаются к нам уверены в том, что с ребенком что-то не так. Родители часто не замечают того, что происходит в действительности в семье. Ребенок какой-то не такой, непослушный. Самое смешное, наверное, когда родители считают, что в ребенка вселился дьявол или это гены, так часто считают разведенные пары. Да? Если отец живет отдельно, то это обязательно все вот плохие гены отца. Когда мы начинаем разбираться в ситуации, оказывается, что все совершенно не так. Ребенок наследует ту модель всегда в семье, которая присутствует, тот паттерн, как называют психологи. Да? и черпает все из семьи. К сожалению, мы просто часто не замечаем себя со стороны. Вот проект Дорогая мы убиваем детей как раз говорит об этом да, и помогает родителям решить проблему с ребенком. Проект Спасите нашу семью касается, ну, он, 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 он чем-то похожи да, с проектом Дорогая мы убиваем детей просто иной ракурс. Мы разбираем проблемы, которые возникают в паре между мужчиной и женщиной, между супругами. Естественно, к сожалению, супруги не слышат претензий друг друга. Из-за этого возникает очень часто большое количество ссор. Женщина вспоминает, а мама мне говорила, не уходить за тебя, вот я дура, зачем же я это все сделала. Мужчина часто не понимает своих каких-то функциональных обязанностей, если можно так выразиться, потому что ну это, наверное, глобальная такая проблема. Сейчас мы посмотрим, есть статистические данные. Мужчина является, ну, зачастую только добытчиком семьи, да. Но это в лучшем случае, да. Иногда, к сожалению, и с этим не получается. Но времени детям, да, времени семье уделяется крайне мало. И вообще, мне кажется, мы до конца не понимаем, что взаимоотношения нужно строить. Они не появляются, вот, не берутся из ниоткуда, да? Если вы решили э, связать себя браком, браком да, связать себя, вы нашли вторую половинку и хотите быть вместе, в данном случае э, нужно учитывать потребности друг друга, да, заботиться о другом человеке. И вообще есть э, один, наверное, главный постулат. Если вы любите другого человека, то научитесь давать, а не брать. Ну, об этом и мы рассказываем в нашем проекте «Спаси нашу семью». И проект, который вышел вот весной 2014 года, сейчас готовится второй сезон к выходу в 2015 весной. Это «Я стесняюсь своего тела». Здесь мы рассказываем о людях, показываем людей да, и помогаем им решать те проблемы. Люди, которые перестали любить свое тело, люди, которые перестали заботиться о своем теле. И, к сожалению, ну, по разным причинам, да, либо по причине того, что не доверяют медикам, либо по причине того, что произошла какая-то очень сложная ситуация. Мы показываем эту историю, мы рассказываем, да, показываем эту боль человека и помогаем ему справиться с этой проблемой. Давайте. Я не могу смотреть на себя в зеркало. Я хочу усмехаться. Люди меня боятся. Я хочу быть нормальным. Люди считают, что я чудовище. Я, я не, не могу. могу. Я в отчаянии. Это мой последний шанс. Я очень хочу жить. Змінити все возможно. Мы уже вылечили десятки людей сотни получили профессиональную консультацию. Миллионы. Советы, как стать здоровыми. Медицинский проект телеканала СТБ. Я стесняюсь своего тела. Начинает второй сезон. Команда найкращих лікарів вырушает у подорож Україною. Одесса! Мы в Запорожье. Мы в Киеве. Мы у Львове. У медичному трейлері. Та в клініці у Києві вони готові побачити все, чого ви соромитеся. Не представляв собі масштаб. І це на 20 років. Боже мой, ну у вас гнійот голова? Так. Да. Сотні фахівців візьмуться за роботу. чтобы подарить и на исцеление. Скажи, и не пугайтесь, красное это так контрастированные сосуды ваши. У новому сезоне на СТБ. Мы отправим вас в одно из лучших офтальмологических клиник Украины. Спасибо вам большое. Спасибо. Удачи тебе. Спасибо. Мы начинаем сражение за здоровье украинцев. Ведь бояться болезни нечего. С ней нужно бороться и побеждать. Вот такой вот ролик нового сезона 2015 года весной выйдет в январе. Вы знаете, нас часто ругают, почему мы показываем слишком откровенные кадры. Мы не стесняемся того, чтобы показывать даже причинные места. Это не самоцель. Мы не преследуем такой цели сделать шоу благодаря причинным местам. Если у кого-то сложилось такое впечатление, то это неверно. Мы просто честные и правдивые. И мы показываем то, что с людьми в действительности происходит мы очень избирательно подходим к тому, показывать или не показывать. Просто будет нечестно, если у человека проблема э, в данной области делать вид, что этого нет, или не показывать, или говорить об этом на словах. Мне кажется, это глупо. Поэтому мы показываем все так, как есть, э, потому как хотим, э, ну хотим, чтобы все были счастливы. Мы верим в то, что каждый может э, сделать что-то для того, чтобы достигнуть комфорта, для того, чтобы достигнуть гармонии с собой, для того, чтобы быть счастливым, чтобы человек мог поверить в себя. Да, мы делаем, мне кажется, все возможное для этого. И даже если мы можем помочь одной семье, а помогаем мы не одной семье и не одному человеку, мне кажется, все-таки это важно. И вот я плавно перехожу к тому, что у нас не шоу, у нас реальность, у нас действительности те люди, как, ну, вот люди из народа, такие же, как мы, Которые по каким-то причинам не смогли что-то решить, преодолеть. Возможно, у нас настоящие герои, у нас настоящие события, у нас настоящие эмоции, которые испытывают люди в данной ситуации. Мы не стесняемся этих кадров. Опять же, бытует такое мнение, что... Ну вот часто там, да, я слышу, зачем показывать негативные эмоции. Потому как ну, рекламодатели часто ассоциируют свой продукт исключительно с таким вот, знаете, иллюзорным счастьем. Такая э, выхолощенная белая картинка, все в белом на каком-то острове, там, да, вот такая, такой вакуум. А, мне кажется, что, ну, если вы обращаете внимание на тенденции, которые, в принципе, происходят в мире, то мы движемся к тому, чтобы быть честными, правдивыми, искренними. И это стало модно. Может быть, кощунственно говорить об этом, чтобы быть искренним, стало модно, но, тем не менее, я рад тому, что хотя бы так, да стало не зазорным испытывать те эмоции, которые мы испытываем. Поэтому вообще, если разобраться счастье, что такое счастье? Счастье – это гармония с собой. А что такое гармония с собой? Это разрешить себе испытывать то, что ты испытываешь, делать то, что ты хочешь делать, быть собой, стать ближе к себе. Поэтому нет в нашей жизни только эмоций со знаком плюс. Они как со знаком минус, так и со знаком плюс. В данном случае просто нужно понимать и помогать, что если вас зацепил проект и вам интересно идти с нами вместе, да, то вы становитесь э, спонсором, если так можно выразить, да, да, э, идеи. Да? То есть вы, вы становитесь компаньоном той идеи, которую мы несем, а не э, каким-то кадром, где люди ругаются, конфликтуют, а не конкретному человеку или чему-то там еще вы являетесь компаньоном той идеи, которую мы несем. Потому как наша глобальная цель – это оздоровление нации и сделать что-то возможное для того, чтобы люди стали счастливее. Почему мы это делаем? Этот вопрос я тоже слышу очень часто. Почему мы это делаем? Знаете, вот мне кажется, что это все равно, что спросить у человека, который помогает на улице другому человеку, которому стало плохо. Почему ты это делаешь? Зачем ты это делаешь? Брось его. Мы это делаем, потому что для нас это важно. Мы это делаем, потому что мы чувствуем необходимость в том, чтобы это делать. Потому что мы становимся немножечко счастливее от того, что мы это делаем. Ну вот, вот так вот. Здесь статистика та, о которой я говорил, она, к сожалению, очень угнетающая. Украина находится на первом месте в Европе по числу разводов. Украина находится на 99-м месте в рейтинге общего состояния здоровья нации среди 145 стран. На 99-м месте. Мы совершенно не заботимся о своем здоровье. И 40%, 40 детей в Украине растут без папы. В среднем папы уделяют ребенку в день 4 минуты. А, Предлагаю посмотреть доли. Это проект дорогая, мы убиваем детей. Аудитория 14.49, 15% в среднем берет программа. Ближайший конкурент берет 8,3. Проект Спасите нашу семью еще борется за место под солнцем. Надеюсь, что наш опыт позволит нам вывести его на более высокий уровень. Сейчас это 10,5%. Ближайший конкурент такой же цифру берет. А, проект «Я стесняюсь своего тела» берет долю 18,7, а в среднем да, ближайший конкурент 8,1. Когда в доме живут скандалы. Слышь, я предупрежу, я предупрежу, я я ехать, а в сердце разочарование постоянно меня унижаешь, оскорбляешь, закрываешь рот, отбираешь у меня возможность как-то реализоваться в жизни только для того, чтобы я дурочкой была. Выход только один. <фух> Ежедневная работа над собой. А а а больно. Открой не глаза. Не остановите, пожалуйста. Сильно больно. Сквозь слезы, боль и отчаяние. Все сложно. я Не могу это делать. Не хочу, мне не хочется делать. Но в жизни надо переступать через это все. Как так? Все, что нас, как говорится, не убивает, делает нас сильнее. <говорю> Преодолеть себя. А -а -а -а, ай, больно. Больно, больно очень. Держись до последнего. Ой, стоп, стоп, стоп. Ой. О -о дальше, дальше, работаем, работаем! стопа нету. И даже если что-то не получается, даже если упала, даже если больно, я вот хочу, я сделаю. Чтобы вернуть любовь и сохранить семью.